Ну что, вы скоро с ними встретитесь? А что вы вчера не играли, кстати? А что, нашли бы вам другого соперника? Слушай, а что-то на воскресенье Стас сказал, типа сможете в 10 вечера, а потом в итоге сказал, что ладно. Странно, ну ладно. Нам все равно, по-моему, выиграли. Чемпионов уже выиграли, поэтому... Но они не расстроятся, они проиграют с будущим чемпионом. Веселые приходят к вам. В смысле веселый? Вчера сидел Стас, и тут было просто пиздец. На него все так орали, это жесть. На него Коля орал, ну с Легиона который. Которого удалили. Да. И Сережа на него орал вчера. Вообще как резанный. Но он просто запорол вчера нормально так. Как же я вчера топил за ничью северян с этими... С кем они играли? Они играли с торпедой. Что-то как-то ты так из... Я не видела, что ты в онлайне топил или что-то. Так это же не обязательно надо подписать типа Ты торпеды. видел, там Кэп торпеды не приехал, зато в онлайне каждую запись пролайкал. Все там покомментил. Я только успевала отвечать и камеры водить. Слушай, а он здесь все? Мне, конечно, обидно, что Субмарина выиграла. А с кем они играли? С Легионом. Ну, что Легион вообще ни одного даже не забили. 5-0, да? Угу. Ну ничего, сейчас увидят незаявленных игроков, и там начнется. А про это... Сколько времени идет? В смысле, прошло? 3 минуты. Я постоянно забываю, что у меня камера снимает по 20 минут, а матч по 25, и мне всегда кажется, что типа, вот если у меня 17, это 8 минут уже прошло. Ага, ни хрена. Как у тебя, она прям новую запись, что ли, начинает? Я на каком длинном моменте останавливаю, заново начинаю, и все. А если такого не будет? Будет всегда. Вот сейчас можно остановить и заново начать. И все. Что, реально никогда не видел Кэпа Субмарина? Никогда не видел этого Лакизу? Так откуда, если мы только на паркет к вам заявились? А, у них, наверное, не было игр перед вами. Просто интересно, вот, я не знаю, Он вообще бешеный. на Урбане, когда мы играли, там команды были, которые там, типа, одни Дагестан. До свидания. До свидания. Еще какие-то. И я вот думаю, вот если там кто-нибудь из таких команд там что-нибудь написал, я ответил, вот просто убили. Да. Да. Но он, ты же видел еще до сезона чатик, когда его удалили. Ну это жестко. Он потом молчал все это время. Притом у них команда такая пофигистическая. Короче, мне, например, нужны фотки. Приходят новые игроки, мне надо фоткать. Я подхожу, говорю, Влад, типа, мне нужна вчера, буквально вчера, говорю, Влад, мне нужно сделать фото того-то, того-то. Он такой, да пофиг. Я говорю, ты понимаешь, нам символку ставить, типа, чтобы не искать, как бы делать. Он такой, да нам типа пофиг. Мы такие, о, вы символку не стоите. Потом, короче, в первую неделю я звала на интервью, он такой, да нахер нам это интервью, нам вообще типа нафиг все надо. Потом, короче, они вчера начали пиздеть, что у нас задержка, все такое, хотя задержка была из-за ребят, которые перед нами играли 20 минут, они типа переиграли на 20 минут. Мы из-за них позже начали, не из-за того, что мы захотели позже начать. Подошел, короче, другой Челси команды, Лакиза, вот это вот
чел с команды подошел, Сережа ему такой говорит, типа, так и так, просто перед нами, типа, есть турнир, и они закончили позже, поэтому мы позже начали. Он такой, ладно, все, я понял. А Лакизин вот это все строчил, они все на вышку тогда пиздели, что типа там задержки, что фотки говно, что там видео говно, все говно. Теперь начинается... Короче, какие-то, не знаю, пессимисты по жизни, все не нравится. Вообще все. Вот у них 2 человека в команде, Лакита и Милешко. Вот Кэпов и другой чувак, который как быдло, короче, разговаривает, он прям реально такой быдловатый писец. Вот, ну ты заметишь, он всегда орет просто на всех. Ой, Мишка Ревзин пришел. Опоздал. И, короче, на первой неделе я брала интервью, получается, не у них, а перед ними матч был, я брала интервью. И эти все, да когда мы уже начнем, да нам плевать на ваше интервью, да давайте уже начинать. Я такая думаю, блин, для них вообще ничего не хочется делать, типа с таким отношением, они вообще какие-то непонятные. Все ко всему нормально относятся, эти начинают фигней страдать. Потом так не заявят, что снимет турнир. А если турнир-то длинный, по-любому что-нибудь. Да, по-любому, да. Сейчас начнется. Ну, как... Там тигры хорошо играют. Ну вот они сегодня же будут играть 10. А Корона двоится вообще как команда? Нет, я понимаю, а вообще вот эта Корона двоится как команда-то? Не очень? Я просто очень не хочу, чтобы, типа, вот те матчи вышки 2, которые я буду делать, чтобы, типа, там было по 500 тысяч голов. Так и будет, тигры вот Корону. Я с ними договорюсь. Я надеюсь. А ты на вышке писал онлайн? Че? Очень забавно пишешь. Я хотя бы пишу мяч без мягкого знака. Ну да, это косяк Ильи, конечно. А? Это ж Илья писал. Мяч с мягким знаком. Я когда в мае уезжала, да, я в мае, когда уезжала, он писал онлайн на Сережину игру как раз, на бане. И там просто такой дикий трэш был. Я же тогда написала, можно писать мяч без мягкого знака, пожалуйста? Вот, и там еще что, я просто сидела вот так вот, типа, что происходит? И вот эта отмазка Ильи, да я просто быстро пишу. У него на Т9 есть эта вся фигня. И самое главное, он просто раз написал, и видно, теперь у него постоянная. Да. Мне это забавляет, конечно. Там шишка все играет. А чё это за шишка вообще? Что за команда? Это дубль. А, реально это ваш дубль? У вас кто-то играет, ваши там? Да, Гудилин сегодня играл. Кто? Гудилин, Кулебаба. Не, это реально типа это ваша команда?
шишках с Мы играми. просто планируем взять и Суперлигу. А с тиграми играли? Они не играют. Слушай, ну я думаю, если вот сейчас Прибабы в отделе приедут, и там ребята, ну, там, если основа будет, то, не знаю, там, тигры точно не разгромом не выйдут. Ну, посмотрим. Это прям стопудово. Ну, может, не с разгромом, но... А что? Нет, тигры же играли с кем-то 7-4, по-моему, да? Что-то был небольшой счет. На прошлой неделе, что ли? Ну, они в прошлые выходные играли, но они играли с разницей, и там, алло. Пофиг на погоду. Слушай, давай, извините себе. Ой-ой. Ну да, только позвони с ней, потому что если Кисель готов. Ты где на пьянку собираешь? Дела. Андрюха, дорабатывай, если на 7 минут вышел. Давай на него, беги, беги. Мне нравится такая игра, просто Андрюха, лучше, было. Мне нравится. катает вышки там просто выходит, давай там с первой минуты уже просто прилипает. Блин, мне кажется, я бы так материлась, если бы я вышку делала. Ну, типа матчи. Я бы вообще просто сидела и... Там играл Северный десант с румынами. Блин, я вот не пойму, кто такие румыны? Я видела, что там играет, типа, этот... Саверкин играет, Голозубов играет, который А они забыл. за кого играют? Саверкин за формулу блеска, Голозубов тоже, наверное, да. За формулу блеска. А кто там еще вообще в команде? Я просто офигела, когда увидела Саверкина, и я такая, ой, здрасте. Какие подкаты? Я хочу Ну давай. Что за потеря концентрации? Мне интересно, если снова хоть одну игру выиграет. Что не пишешь-то? Как его фамилия? Что? Как его фамилия? Без понятия. А, кого? Вот это, который бегает? В белой футболке с голубым? Ну, здесь почти стиль белый футбол. Нет, ну вот этот. Ревзин. Да. Мишка Ревзин. А что тебе не нравятся мои текстовые трансляции? Они угарные. Ну, типа, там очень смешно написано. Это, типа, как Ярославцев пишет превью, так вот ты пишешь текстовые трансляции. Я твои превью, конечно, не читала, но, кажется, пора. Молчим про твои тексты трансляции и фотографии. Ну-ка, скажи про мои фотографии. Я тут одного пацана уже исключила из фото, если ты не видел. Кого, Ярославцева? Это я ему мстила просто. Моя месть может быть применена и к тебе. Третий. Да. Чего? А. Да. А.
Ну, классно встречаетесь. Но мне не очень хочется штатив тащить самой опять, потому что он тяжелый. Ладно. Куда? К нам? А, в смысле, меня к вам? На Славе? Ты что, угораешь, нам потом в девятке на конфет? А нельзя в девятку собраться в Токио? Ну блин, давайте в Токио в девятку посидим, что нет. Короче, хорошо, я тебя поняла. Да ладно, да ладно. Что за подкат? Северный ветер, Жога Бонита играет, ничего не происходит. О, нет, Северный ветер только что забили. Ну, капитан! Давай, пока. Тащи, конечно. Ёкала, ну, я хотела домой. Воду прибыло. Сколько Время прошло. 17. Пас что? Кто пас дал? Вместо Иванченко. А какая? 17-я минута. 17? Очень забавно, что судья спрашивает, сколько времени у меня. Я вот поэтому и говорю, я зачетный, минуту позже, я думаю, ну он... Блин, воды захотелось. Черт. Так мы когда сидели там, это там все по этой Что? когда мы с северянами играли, Ну. там рэп вот по одному табло. Да, я знаю. Стас тоже потому табло засекал. Ну как засекал? Когда он говорил 24, мы записывали, проходило 30 минут, 3 минуты, и все равно было 24. Я не знаю, как это, ну типа, ну как бы в тексте, знаешь, пишешь 24, 3 минуты проходит, и вот следующий гол он все равно говорит 24. Мы такие, типа, Стас, алло, уже 27, он такой, нет, 24. Мы такие, ну ладно. И самое интересное, что матч все равно 48 минут на видосе. Прикинь? Я не знаю, как это будет. Что может? Давай, Женя, ушел! Считать в уме плохо. Ну, вообще да. Приходил как-то судья, а я рассказывала, да, про него? Молодой такой приходил. На первой неделе судил. И он, короче, говорил, что у него очень плохо со счетом. Ну и чё? Ну, и чё? Но он нормально вроде считал. Минуту. Самое забавное было, когда Стас такой говорит, когда Тигры с кем-то играли, что 21-0 был. Вчера выбили. Вот. Когда он такой говорит, я типа немножко сократил время, а матч потом 35 минут, что ли. Он мне такой говорит, не добавляй. Я говорю, так типа даже не я добавила. И там даже коммент написал, типа 2 на 25 равно 38. Ну так забавно. Так это вроде бы Стас сказал, то, что типа раньше, чтобы заканчивали. Так потому что ну куда еще? Сколько можно? Я говорю, блин, я говорю, Это уже не футбол, это уже... статистику обломал пацанам, они могли бы кидать. Ну слушай, они привыкшие на самом деле. Правый берег. Что в вышке играли, что сейчас. Ну, видимо, им по приколу просто играть. Рука. И просто по приколу играть и все. Типа неважно, какой счет. Если их всех так нагибают, типа. Еще! Сели! Попроще, блин!
А, Не знаю. Сейчас скажу. 21. Ну слушай, я тогда остановила. 2 минуты оставалось. Да. Осталось 5 минут. Ой, 4. Ага. Видел? Нормально посчитал. Я еще помню. Все. О, нет. Тот, который забил пас. Каменев гол. Да? Ты тоже еще ничего не помнишь. А? Ты тоже еще помнишь. Память просто бешеная. Как ты в школе учился? Ты еще закончил школу? Как же я просто привыкать на этипные шутки. Реально? Нет, ты такая... Не, ну ты закончил? Единственные такие шутки. Это хорошо то, что у меня тут стена сейчас. Ты до 11 класса учился? Нет, до 15-го. Не, ну может после 9 ушло, кто знает. Ты что, как учился, троек много? Не, ну что, вот... А ЕГЭ как сдал? Подожди, ты какого года рождения? Ты же 25? Исполнилось 20. Реально, тебе 25? Я думала, у меня Сережа старый, но я, видимо, ошиблась. Так, а сколько мне? 22, 23? Кому? Серьезно? 24. Исполнилось. Я вчера доказывала одному пацану, что мне как бы уже 22, я закончила институт, он такой, да что ты гонишь? Я говорю, я реально закончила институт в этом году. Он такой, да типа, да хватит тебе. Он не верил, что я с ним одного года рождения. Полторы минуты. А ты какой институт закончил? Ты вообще питерский? Да? В каком институте учился? Поступал в Анжикон, закончил... Финек. Ну, Нормально. Джога Бонита. Ой. А есть заморозка? Ну, не в нос же замораживать. Нет, я вообще Там, говорю, ну, не знаю, там на полотно смотреть. Так они на вышку. На вышку я увозил. заморозку? Да. Мне казалось, есть на вышке заморозка, и здесь нет? Так не работает, Там да? такой насос был, заморозка. Блин, понятно. Да, только раз быстрее, чем на лоб. На лоб там вообще. Ну тут дуйки еще включили, прям нормально стало на самом деле. Ну прям хорошо пока.
Я бы потом в прошлом сезоне, когда я в этом сезоне только начала работать, ну, в смысле, на этом поле, у меня как раз был новый штатив. Я только его поставила, первая игра, вымышленники просто мне попадают. А у меня, короче, еще такие эти держатели были. Вымышленники мне просто попадают. Да, у меня ножка отвалилась, и я такая, одна игра. Ну ничего. Я так-то с сломанным штативом год продержалась, нормально. Смотри, как вы мои классно к матчу готовятся. Мне нравится то, что так готовилась. На Урбане, когда играли, тогда мы готовились к матчу, мы ехали на дачу с пятницы в субботу, в воскресенье утром просыпались и такие, бля, как же плохо. И вот ехали, и ну, там, либо с подруги, либо с Новой Ладоги, когда там мы на даче были, часа два на машине, просто отходили, потом приезжали, Нормально. Ты знаешь, судя по статистике, очень много чуваков после пьянки выигрывает матч. Так мы так первый турнир на Урбане выиграли. Ну вот реально вот просто Нормально. командный дух. Так он Аполло как выиграли город. Они что же там пивасик с этими с раками каждый. Аполло? Не знаю. Такого. Не замечала за Ваней. Кем они? Либо за Там Аполло играет. истории очень я там после игр каких-то там баньки, короче, спивать. Ну, может быть. Там это веселило. Блин, я помню, что... Почему мне казалось, когда на паркет только, когда только начался паркет, почему мне казалось, что у тебя было кольцо на правой руке? Оно же было. Как так-то? Почему мне казалось, что было? Да если бы даже было, как я бы его все равно снимал на футболе. И не только на футболе. Ай, Пашка. Просто из дома выходишь. Ты не хочешь жениться? Тебе же 25. В смысле, вот когда тебе будет 25, тогда я Через скажу, 3 года? когда вы будете жениться? У меня вот знакомые сколько сильно встречались и мечтают. У меня подружка 8 лет с парнем встречалась, и они расстались. Ну, я 5 лет встречался и не расстался. Ну, все бывает, да. Но это чисто вот в универе пошла. И познакомились, и после универа еще год. Я максимально оттягивал этот момент. Свадьба? Зачем? А зачем она тебе? 22 года, в 20. Не, ну 22, да, согласна. 25 можно задуматься. А когда ты в универе еще будешь, Ну вот, тебе 25. Ты задумываешься об этом? Да ёлка. иногда задумываешься. Да? Мам, ну я ж в Питере живу, и ты в курсе, что нафиг мне такая одежда, которая может пропускать все? Не, если есть такое, то я у нас в пробе тогда посмотрю тоже. Может, у нас есть. Хорошо, хорошо. Давай. Обожаю. Давай, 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 давай! Левый, дальний фланг!
замуж. Не родилась еще? В смысле? Но ее парню 25. Она как я возраст. Не, мне кажется, они никогда не разведутся. Если они разведутся, то я уже точно не верю ни во что в этой жизни. Другая подружка... А? Нет. Другая подружка у меня вообще... Сколько? 20-21 было, когда она вышла замуж. Мы с моей лучшей подругой угораем над тем, что когда мы придем на вечер встреч... Выпускников? Да, вот типа у нас в этом году будет 5 лет, Всего 5 лет. как мы выпустились из школы. А, Вот 2020, когда наступит, будет 5 лет. Вот. Почему 7? А, да. Я в 2020-м 8 тебе будет. В 2020-м уже 8 будет. Тебе. У меня 5. Вот, короче. И это. Мы с ней начали угорать над тем, что мы просто придемся и такие типа: здрасте, я Даша, я Лиза, нам 22. Ну, в общем-то, все, что изменилось за эти годы. А придут наши одноклассники такие: ой, привет, ой, я сижу в тюрьме. Или там... У меня вот такая одноклассница Родина. камень в класс на 35-й. Думал, давно. Вот. Короче, две одноклассницы родили. Ну у меня тоже есть. Один одноклассник в тюрьме сидит за наркоту, и одна одноклассница 2 года назад повесилась. Обожаю. Класс. Супер. Да, вообще зашибись. Хотя все делали ставки на наш класс, но что-то пошло не так. На мой класс просто... У нас, кстати, много кто не закончил институт. У меня один одноклассник, он ушел, его отчислили, и он сейчас чисто таксист. Но, возможно, он без образования таксист, а я как бы с образованием и здесь. С одной стороны, да, но с другой стороны... Не, ну на него смотрят, но по сути так, больше так для галочки, что ты в принципе закончил, что Да? более-менее серьезный какой-то человек. А так по сути. Тебя видно. Привет. Мы не ходили в клуб в прошлый раз. Забыл помнишь? Надо спросить у администратора. Мы не находили. Филипп, что, вы сегодня в состав подъехал? У меня двое сломалось перед игрой. Вот на других. Да ладно. Приводящая задняя и Галик вылетел. Откуда у Тёмы форма? У меня уже была, я просто у меня один ехал. У меня вообще просто Ничего себе. Ну, учитывая то, что ВМышников трое, думаю, есть все шансы на успех. Надо выигрывать. А то сколько уже можно с поражением? Шишку вы точно выиграете. Вот шишку точно выиграете. Со связным? Во втором туре точно выиграете. У них будет такой состав, вы офигеете. Вы все сломаетесь, а они все нормально пройдут, и все. Парни, повнимательнее сзади. Знаешь, Паш, что самое смешное будет? Дышим, не надо. Если вот Маршал выиграет. Я поржу просто от души, честно. Это реально, это будет самое смешное. Слушай, самое смешное будет, когда Ромаху в армию сейчас уйдет. В армию идут?
А как так-то? Я, конечно, надеюсь, что все-таки его не возьмут. А что, есть показания, чтобы его не взяли? Ну, вообще нет, он сказал, что у него там вообще нормально. Типа группа А, там все дела. А ты был в армии? Ну, а тебе еще 2 года подождать. 2 года подождать, ты будешь жить как белый человек. В смысле, так я и так живу со 17 лет, как нормально живу. Я военный. Понятно. Все, пока. Вот вы, блин, косари, даже в армию не хотите идти. Мужиком становиться. Да, надо идти, если ты вот долбоёб какой-то. А ты что, нормальный? У тебя просто 2 топ-шут. Всем расскажу. Стас приедет, первым делом расскажу ему шутки. Просто великолепный юмор. Камеди Woman на ЛФС выступает. За игру больше скидывать надо. За мои-то шутки, да. Надеюсь, что ребята, которые будут смотреть полный матч, оценят мои старания. Шутею. Так вот, туда надо идти, чтобы в голове изменилось. Ты знаешь, что делать. Камиль, 39-й? Ага. Мне сложно считать, у меня 20 и потом еще. Сложно считать, у нее 5 классов образования. Слышь, 5 классов. У меня вообще-то золотая медаль. У меня никогда не было 4 четверть. Вообще никогда. Первого класса прям? Я круглая отличница. Сумасшедшая, что ли? Нет, просто для меня школьная программа была изи-катка. Изи-шишка. Да не, мне реально было легко в школе. Особенно в начальной. Блядь, да как там легко может быть, особенно для девочек? Я когда в начале... Математика, когда там вот уже вот класс 11, я правда не знаю, что у вас там Я было самая в школе. прошаренная была в математике из девочек Что в там нашем было классе. там это? Вот самые уже жесткие алгоритмы, конечно. Вот, ну, короче, я тебе скажу так, с алгеброй у меня вообще не было проблем. То есть, если мне показать, как решается пример, ну, типа, вот, как нужно правильно решать логарифмы. Если мне один раз показать, я решу все. И вот так со всеми. Если, типа, показываешь пример, как это делается, я подставляю, я решу эту задачу. Типа, это легко. А если, типа, с геометрией у меня вообще дикие траблы были. Я вообще не понимала, нахрена доказывать, что треугольник равнобедренный? Зачем, если это и так видно, ежу понятно, что он равнобедренный? Зачем это доказывать вообще? Или, например, когда есть круг, и там вот это как... Блин, радиус. Радиус круга. Зачем доказывать, что это радиус? Короче, для меня это было непонятно. Но самое дебильное, знаешь, что было? Когда были какие-нибудь олимпиады, у меня все геометрические задачи были решены правильно. А в алгебре были косяки. И я не понимала, как это происходит. И, типа, я выезжала за счет того, что геометрическая задача правильно решена. Это было забавно. Я ЕГЭ сдала на 65. Нет, ну, в смысле, математику на 65 сдала. Ну, математика. Но у меня самый большой ЕГЭ балл в 65 классе. у тебя? Да. Ты шаришь в математике? А я у не тебя занималась 65? вообще. Это типа чисто школьная программа. Я не занималась с репетиторами. 72. Ну давай так, ты закончил в каком году? В 2012. Да. А я закончила в 2015. У нас уже было 2 математики на ЕГЭ. Это раз. В 2015 И были задания уже другие. И ответы Нет, в были. 2013 были ответы, у нас не было В ответов. 13-м такие гандоны. Вообще писец. Да, на деньги. А есть возможность сейчас наличкой? Да, есть. Прикол в том, что в 13-м я как раз 9 класс заканчивала. Я знала все ответы на ГИА, просто все у меня было. И мне так было забавно, когда, короче, подходили учителя, типа, проверяли, что я пишу по тестам, чтобы, типа, все было правильно. И я так угорала с этого просто вообще. Я тебе говорю, вот у нас мы общались с классом младшим.
И они там все на этих ответах просто вывезли. У них у всех Сережа 95, Сережа как раз в 97. 13 году заканчивал. Ну, просто это реально очень забавно. То, что у всех были ответы, это писец. И у нас в 15 году. Какая минута? Не только у меня проблем. Ты ж математик у нас 62. А что 5? Простите, пожалуйста. У меня Не 72. принижай мои У меня достоинства. 72. А и русский у тебя сколько? Слушай, русский я загнул, у меня 70 русский. Но я его... У меня 81, 74, 67, 30. Фалим, не фалим. Просто, типа, ЕГЭ с каждым годом все жопошнее и жопошнее задания. Я сочинение на русском Самое... написал, у меня вот там сколько, 21 или 23 балла там было максимальное. И Ага. вот у меня вот максимальный балл. Вот видишь, во-первых, он, типа, за 3 года баллы по-другому начали считать. Если бы считали так, как вы считали у вас, у нас бы баллов было больше, чем мы имели на ЕГЭ, потому что там, короче, вот эту систему баллов вот сделали меньше. Я не за то, у меня бы не было 70-100%. А у тебя сколько? Причем по русскому 84. Но если считать как у вас, то это 90 почти. 87 или 88 получается. У нас по-другому читали баллы. И типа, Тест? да, там по-другому вообще считали. Короче, распределение баллов на сочинение на тесты было другое. И поэтому у нас баллы другие получались. То есть, ну, короче, фигня была полная. Самое дебильное, что я подавала апелляцию. И когда мы поехали, я вот вообще, знаешь, чего ору? Мне на сочинении, вот, мне сказали, мы бы добавили тебе еще 2 балла. За сочинение. Если бы ты вот эти 2 слова, у меня, короче, например, я шел, если бы ты их поменял местами, если бы написала шел я. Если Иванич, Паша. На 45. Право еще один. Другой. Вот, короче, мне эта тетка сказала, если бы ты слова местами поменяла, это было бы плюс 2 балла. Я говорю, вы типа что, орете? Ну вот, надо было так писать. То Она есть, сказала, я ору, да. ну, самое дебильное, что это надо все писать по шаблону. Если ты напишешь по шаблону сочинение, ты красавчик. Так У вот тебя я будет по классно. шаблону написал. У меня было плюс-минус. Ну, типа, у меня было что-то по шаблону, что-то писала от себя. И из-за этого мне, типа, вот если слова переставить, Поэтому у меня прилики и текстовые очень хорошие. по шаблону идут. Потому что все отработано. Вот. А, короче, а по математике я даже не знаю, в чем у меня были ошибки, мне было пофиг, но мне позвонил мой учитель по математике. И такой говорит, Даша, я так рада за тебя. Ну, типа, у меня реально был самый высокий балл. Мне не нужна была математика вообще. Типа, русский, литература, общество и математика. Но мне русский и литера только нужны были. На 55. 70. Я не готовилась к обществу. Круглая отличница. Вот это и показатель, как бы, то, что Нет. Здорово. итоговые Куда баллы. Серега дел? Он отмечает победу в чемпионате России. По какому виду спорта? Я боюсь спросить. Футбол. В 3-м дивизионе не играли. Там По что-то по телеку северо-западу. показывали, кто-то любимая команда выиграла или что? Нет. Слушай, Там что-то чемпионат России, На них МРО, ставки можно было Северо-Запад, делать, 3-й нет? дивизион. Что-то такое. Футбол. Какой футбол-то, блин? Что ты врешь-то? Когда на Я футболе тебе могу последний раз был? показать. Я тебе могу Я видел показать. что-то в этом, в Инстаграме, там что-то, фотки, что-то вышел, сразу получили. Это первое, что я прочитал и закончил читать. Это было так смешно. Он реально, он вышел на замену, через 3 минуты забили гол. Талисман? Из-за него.
Это было очень забавно. Но его больше не выпускали. Это их было и Блин, слушай, вот в одной из 3 я игр его удивлен, почему выпустили. его вообще выпустили. Но там защитник попросил По замену. интригу просто. надо было, да? Типа, Да, давай, да, надо да, пустить да. гол. Что делать, Так как пропустить? Давай сегодня все выпустим начали Серегу. шутить. Типа там не было интриги. Сегодня все начали шутить, что надо было выпустить Серегу, чтобы интрига в матче была. Правильно. Ну, очень смешно. Я думаю, что ты его из-за Атлантики нет? Он не будет за них играть больше. А что? Все, он разочаровался? Да. Он сказал, больше не хочу. Да? Только Никольский приехал. А что ж Никольский вчера не приехал за Северян поиграть? Не знаю, я тебе этого не говорю. Камеру выключи. Смотри видео. Первый раз тебя в форме вижу. Какой? В этой. Полевой? Может, сфоткаем тебя? Как первый раз? Что, больше не был в этой форме? Нет. Слушай, Давай ну, сфоткаем тебя. Слишком Сейчас? красиво, чтобы это не запечатлеть. Конечно, давай выключать, что тут снимать-то не говорю. опять сфоткать. Всегда на травму идти. Надеюсь, не сломан. А ты на воротах? Сегодня в поле. А кто на воротах? Каратист. Я поняла. А что, сколько у вас еще есть замены? Да. Ой, ну это Пока это неплохо. уверенно держимся. Пока неплохо. Мне кажется, слишком много народу, надо выгнать пару человек. Надо идти к новому уровню, играть в меньшинстве. Нахуй. Да-да-да. Ой, прилично, я шею. Блин. Ты чё, не отбил? Я думала, ты меня спасешь. Может, штатив спасешь. Я Каких-то просто ударов. тебя спасал, а не штатив. Надо спасать штатив всегда. То есть фиг с тобой, да? Штатив и камера важнее. Да чё, мне пофиг, меня КамАЗ сбивал, видишь, живая стоит. Да? Да. А КамАЗ жив или на свалке? Нет. В разбитом состоянии, не подлежащем восстановлению. Да-да-да. Васька где, блядь? Кто? Селецкий. Он на вышке приедет в 9 часов. На вышке. Ну, там, а, уже? В 8 закончится игра, и он приедет как раз. Ну, короче, вы будете играть, он приедет, посмотрим. Как что. Какой счет? 2-7. Блин, 2-7, да вы чё? Мало? Кто такие Много. синенькие? Северный ветер. Что-то я как-то походу в южный сегодня. Они не выиграли еще ни одной. Что-то гыш, как будто мы все выиграли. Вы тоже не выиграли, очень Че я виноват, что странно. мы команда Я плюшевых делаю медведей, блядь. ставки на связной, вы чё? Видишь, приходится в поле выходить. Показывать людям, блядь. Сейчас Самое посмотрим, главное, посмотрим. первый тур следи, это самое главное. Звезда, звезда, 3-1 всё. вести, то есть гореть нахуй. Охуенно, блядь. Уверенно, блядь. Топ-топ. Рельсы Смотрим, во вроде втором пас круге. сделал.